Привет, меня зовут Лена. На своем канале я готовлю полезные десерты без сахара. Сегодня я покажу вам, как приготовить очень простой королевский торт. Он состоит из 3 разных коржей с вкусняшками внутри. Есть отличный способ приготовить его без отдельного выпекания коржей, буквально в одной силиконовой форме. Минимум ингредиентов, простейшее приготовление, а результат превосходный. И, кстати, высокое содержание белка. Друзья, на канале моего мужа Артема вышел рецепт вкусных протеиновых панкейков. Их приготовление занимает 15 минут, а в одном таком блинчике содержится 24 грамма белка. Для наполнения коржей можно выбрать любые орехи, семечки или сухофрукты. Я использую сухой мак, курагу, ее лучше нарезать мелкими кусочками, и измельченный грецкий орех. Смешиваем жидкие ингредиенты для теста. Это 5 яиц и 225 грамм йогурта. И сухие ингредиенты. 130 грамм муки. У меня соевая, но подойдут и другие зерновые виды муки. 8 грамм соды и 20 грамм подсластителя. Размешиваем сухие ингредиенты. Отдельно размешиваем жидкие ингредиенты. И объединяем все вместе. Тесто готово. Теперь нужно разделить его на 3 равные части. По весу примерно по 210 грамм теста я перекладываю к каждому наполнителю. К маку, кураге и грецкому ореху. Выпекать можно в 3 одинаковых формах, либо вот в таком кольце для кексов. Теперь самый интересный трюк. Нам понадобится 3 руки для того, чтобы одновременно залить тесто в форму с 3 сторон. Уже потом выкладываем остатки. И отправляем выпекаться в разогретую до 180 градусов Цельсия духовку на 35 минут. Время выпечки, конечно, зависит от вашей духовки. Готовность коржа проверяйте деревянной шпажкой. Переворачиваем корж на доску. И смотрите, здесь неплохо видно, где пролегают границы между коржами. Вырезаем место, где проходит граница. Там, скорее всего, будет кусочек, в котором смешаны 2 вида теста. Он нам не понадобится. Нарезаем каждый корж на небольшие кусочки, в среднем 1 см шириной. В коржах очень много кураги, орехов и мака. Это все у нас будет вместо начинки в этом необычном торте. Приготовим простой крем. Соединяем в блендере 650 грамм рикотты, 100 грамм натурального йогурта без добавок и 15 грамм подсластителя. Тщательно измельчаем в однородную массу. Получается довольно жидковатый крем, но для этого торта он подойдет нам идеально. Собирать будем в той же форме, в которой выпекался корж. Для удобства извлечения, если ваша форма позволяет, можно проложить ее изнутри пищевой пленкой. Выкладываем на дно формы чуть больше половины крема. Распределяем. И выкладываем коржи, чередуя их. Так, первые 2 я выложила кверх ногами, переворачиваю. Чтобы коржи идеально соприкасались с формой внизу, нужно их выкладывать той же стороной, как они и выпекались. Хорошо прижимаем к самому дну. Таким же образом выкладываем все коржи, чередуя курагу, грецкий орех и мак. Это делается для того, чтобы в каждом кусочке торта попались все виды коржей. Такой крем прекрасно пропитает коржи, и они станут мягкими и сочными, а торт будет как единое целое, очень хорошо скреплен изнутри. Если вы пекли коржи в отдельных формах, то можно собрать торт, как обычно, в кольце. Но в этом случае обязательно выложите крем и на верхний корж, так как количество крема рассчитано на весь объем коржей. Лишняя влага за время настаивания впитается в коржи, и торт будет стабильным и пропитанным.
Оставшимся кремом обильно покрываем верх торта, чтобы все хорошо пропиталось. Если где-то остались пустоты между коржами, тоже обязательно заполняем их. Все готово. Накрываем торт пищевой пленкой и отправляем в холодильник на ночь для пропитки. Итак, наш тортик настоялся. Снимаем пленку. Смотрите, крем уже совсем не жидкий, лишняя влага из него ушла в коржи. Если на поверхности торта есть возвышающиеся места, я их предлагаю срезать. Это будет дно нашего торта, и будет здорово, если оно будет ровное. Срезаем высокие коржи и распределяем крем, если требуется, для ровного дна. Накрываем торт широкой подложкой, переворачиваем. Аккуратно, не спеша снимаем силиконовую форму. Немного распределяем крем, но это не обязательно. Думаю, как раз такое хаотичное покрытие делает этот торт по-своему красивым и таким домашним. Если у вас есть, то можно украсить торт, например, ягодами. А я просто покрываю его какао, насыпаю через сито. По вкусу какао очень хорошо сочетается с наполнением этого торта. Вот такой уютный домашний торт получился. Ничего лишнего, просто вкусный торт. Давайте его разрежем. Отрезаю кусочек, чтобы захватить все 3 вида коржей. Вот такой аппетитный у него разрез. Очень простой в приготовлении торт. Нежный, идеально пропитанный, восхитительно вкусный. Крем мягкий и сладкий, но основная идея тут, конечно, в коржах. Сочный, яркий слой с курагой, ароматный слой с грецким орехом и насыщенный маковый слой. Очень вкусно! Готовьте с удовольствием и радуйте своих родных и близких полезными сладостями. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, мне будет очень приятно. Подписывайтесь на мой канал и делитесь этим видео с друзьями. Пока!